Добрый день. Сегодня на улице +3 решили выйти в лес прогуляться, собаку выгулять. Погуляем в лесу, посмотрим природу, собаку заодно выгуляем. Здесь по снегам вода, вроде сверху он такой плотный снег, а начинаешь наступать, проваливаясь. Мороза такого не было. На какие-то существа похожи, как будто какие-то непонятные. Эти червяки не как будто, как это, не знаю, насекомые как будто. Особенно вот этот, как будто какой-то как... А там как будто, здесь как будто как домики такие сидят прям. Ты прям близко, так снизу смотри. Классно. Ну, даже маленький совсем такой домик. Как будто как домики такие на дереве. А тут некоторые погрызанные уже, поэтому... Первый этаж, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Резко-то рукой так не води. Там вообще балкончик, вон там сверху, видишь? И вон там еще сверху балкончик. Интересно. С этой стороны тоже вот они домики. Вот. Че здесь? Дом с балконами? Дом с балкончиками. Ой, снега. Эта собака мне сейчас ноги стукнула. Камера дернулась. Ну да. Видишь, какой кожа, да? Как будто здесь вот такой домик, здесь домик, здесь домик, здесь тоже домик. А на самом деле это чага. Ну да. Чага. Это у нас местный ручей здесь. Летом, весной полноводный, вернее сказать, а летом еле-еле ручеек небольшой. И он туда убегает. Сосенка какая красивая. И здесь красиво тоже. Глубина снега. Ну это еще так. По колено. Так это еще до конца не проваливаюсь. Ого, по колено, выше колено снегу. Да? Висеть давай, сейчас сниму. Вот молодец. А это все, что осталось от березы. Пенек один уже трухлявый. Все уже. Люди, по-видимому, пробовали пилить здесь. Основную часть березины увезли, а это осталось. Побежала. Зашли сюда, в этот лесок, а здесь сороки недовольные. Кричат. Возмущаются, что их не походят. Возмущаются. Пошли домой. Нагулялись.